Нормально фитнесом занимаются. Я так иногда еще занята бываю днем. А у тебя отпуск? Да нет, конечно, я же говорю, не отпуск. Я ж не на отдыхе. Ну как, время-то у меня. Просто с тобой бы погуляла, но я... Понятно. Мне просто плохо питаться. Вы сами местные? Приехали? Тоже отдыхать? Давно здесь? Я так общаюсь. Вчера классно выглядишь. Тренировка прикольная. Вот на обратном пути думаю, в рыбку зайти. Спасибо. Что, это замужем что ли? Вино с карманами? Каждый, 1300 каждый. Да. А если вы идете отдельно, берете на час катерок, то это уже получается на 5 разбрасываете на всех по 1000 рублей у вас выходит. И индивидуально вас везут на целый час. Это круто, правда, поверьте, когда вы идете. Пойдемте покажу. Пойдемте покажу, посмотрите. За это денег никто не берет. Спасибо, ну понятно. 10 300, 10 500. Яхты крутые. Сейчас сами посмотрите. Там же еще люди есть, наверное. Да, там 10 человек получается. Я вчера, позавчера купался, правда, рядом с берегом. Ну это хорошо. Рядом с берегом Потому тепло, что наверное. Буквально последние дни сейчас. Потому что Кто желает, на нос может пройти. Мы переживали, что мы не наберем. 15 голов? 20. Регистрацию это самое, в отеле. Вот только самое, это самое, только возят и возят людей, возят и возят на этом автобусе. И с аэропорта нас забрали. Ну да, и отвезли, и ну, все включено. Да, нас забрали. Все включено. А питания нет, наверное. А питание зачем оно? Ну, И да. жрать нам неохота. Ну да. Вон, столовки есть, недорогие. Столовка, в Сочи. мы вышли через КПП. Прошли, наверное, метров 10-15. Мы вот сегодня поели.
У вас вообще дешево, у меня 750 обед или ужин, 650 завтрак. Еды-то вроде дофига, но на эти деньги нифига не съешь, не влезет на эти деньги. Мы сегодня не пошли. А идти куда-то неохота утром, там, кушать охота. Или вечером тоже придешь, у меня там все далеко. Как бы у меня на горе, На горе. там рядом есть какие-то бургерные, там тоже шаурменные, тоже дорогие. А Как бы. холодильник есть в номере? Есть, можем, Ну, купили вам. ну хочется горяченького. Понятно. Мы вчера сходили, я взяла творог, сметану. Маленький у нас нет этих самокатов. Я в деревне. Я у себя в городе тоже не катался, я вот В сейчас. Краснодаре валом. Сейчас можно. первый раз в жизни катался на самокате. Вот я хотела. Спасибо, я из Питера приехала. Я хотела. Удобно вообще. Ну, Удобно сюда, раз и если тут. хочешь город посмотреть, вообще. Недорого. классно. Будет недорого, да. Можно там, кто говорил, дневной абонемент за 500 рублей. Да. Тебе экскурсия за 500 рублей, хоть как с морду катай. Ага. Потом зал полностью сделали, коридор, телефон, ну все. Трогать можно, фоткаться разрешают. Ну, короче, как в Казани был в таком. Вот, да, у нас нету. Ну, я сюда сворачиваю. Ага, ладно. До свидания. До свидания. Удачи. Ну, там вообще что как. Здесь супов нет, да? $423. Хорошие же. Заходи, заходи. Что
ощущения.